Такой вот праздник на груди их лента Со сцены вновь звучит речь президента. Молодшие школяри звертаются до вас з проханням дать порады в цей час. Хочет услышать детский слет Президента школьного отчет. children Школи номер 20 з 2009 по 2011 рік учениця 11а класу репнікова Анастасія поставити з дошкільного народу. Любі друзі. Сьогодні ми зібрались на цій святковій лінійці для того, щоб сказати до побачення нашим любим випускникам. тож Чення рідненькі перейдемо до частини другої. Оскільки я, репнікова Анастасія, два роки займала посаду президента, то тепер, ідучи зі стін рідненької школи, маю сказати вам такі слова: до побачення рідненькі. По третє, я хочу сказати слова подяки нашим рідним вчителям. Усі ці довгі роки ви навчали нас не лише предметам, а й життю. Тож дякую вам величезне і до побачення рідненькі ваші оплески. На все это шутки. Все-таки пускай останні часи, но я і всі мої однокласники, ще школьники. Ще йдуть наші дитячі годы, дитячі шутки. Вот-вот прозвеніть дзвонок і все. конечная. уже не надо будет переживать за замечания в дневнике, за, что, за то, что уже без пяти восемь, а ты еще дома и понимаешь, что на линейку ты уже опоздал. это так горько осознавать, что больше не будет звонить зауч по воспитательной работе и рассказывать о каких-то конкурсах, что пришли на школу, что педагог-организатор не будет посылать на встречу в другие учебные заведения, понимать, что ты уходишь со школы, с этой маленькой планеты, родного городка и попадаешь в огромный мегаполис под названием «Жизнь». Просто потихоньку думаешь, что не будешь идти родными стенами, и где каждый третий будет говорить «Привет, доброе утро, хорошо выглядишь сегодня». Возможно, вы спросите, а в чем же заключалось твое президентство? И тогда я вам отвечу, в том, что всегда была в центре событий. В том, что не просто интересовалась жизнью школы, а жила ею. Радовалась победам и расстраивалась неудачам. Была дружелюбна со всеми, кто стремился к этому. Все это можно перечислять до бесконечности. И этим я горжусь. Мне было приятно учиться в этой школе. Никогда. Никогда я не пожалею, что училась именно в этой школе. Мне есть что вспомнить. И это что? О, просто огромное. Поэтому, как президент школы, я хочу пожелать чтобы ваша школьная жизнь прошла так же бурно, как и моя. И в конце концов, когда и вы дойдете до этой конечной, могли сказать с гордо поднятой головой, я выпускник школы номер 20, лучшей школы города Николаева. Президенту школы, ведь администрации школы вручается по грамота за плечи.